Да. Управление на управления охраной здоровья. Выделение меня в у кофту 10 000. для да, была техничная документация на офисное... Да, э, Сумска-Сискак, номер кардина №1. Следующее подключение управления реконструкцией. Вы можете что-то по этому сказать? Ну <связано> давайте я. Я, а -а -а. я ведущий инженер по правилам труда. Белевич Владимир Анатольевич. Белевич. Владимир Антонович. Значит, э, при целевой проверке Держдепромнаглядом э, в феврале этого года одним из пунктов нарушений был пункт отсутствия э, проект, э, проектной документации на существующий кислородопровод. Значит, э, пытались мы найти в прошлом году разработчиков и кто когда его разрабатывал или нет этот, этот проект вот ну так безуспешно мы это, ну, наши поиски к успеху не привели мы даже не нашли организации которая могла бы заниматься ну поскольку э, главврач у нас человек тоже еще не, ну, недавний так я тоже недавно работаю поэтому где были концы какие-то или их не было так мы не нашли ну а документацию эту нужно по-любому, потому что это один из пунктов предписания, который нужно выполнять. Значит, на сегодняшний день мы уже нашли разработчика, вот это Сумский промпроект, и в принципе они приступили к работе. Значит, осталось заключить договор вот, и, и ну, заплатить. Не заплатить, заплатить, нет, заплатить да, а? это это не Вы знаете, были и другие, но там были такие суммы. Вот, одна проектная организация в прошлом году, она нам насчитала 104 тысячи с половиной. Вот, эти согласились вот за такие деньги сделать. 10, да? Да. А как другие больницы находятся? Ну, в других больницах, в принципе, у них что-то есть, но, но у нас почему-то не оказалось. Понимаешь? подача кислорода? осуществляется. существует. Кислорода, у нас централизованно. У нас э, стоит газификатор вот, на 3,2 кубических метра. Система то существующая, но исполнительной документации на сегодняшний день нет. Вот. И у нас, в принципе, и в принципе у нас э, как было бы, как бы запрещена работа кислорода провода, кислородной системы. Ну, мы так сейчас ну, работаем, мы же не можем остановить больницу. Поэтому есть, есть просьба. Но дело в том, что мы же вот по предписанию мы ежемесячно отчитываемся. И просим продлить срок, продлить срок обоснованно. Сегодня мы, на сегодняшний день мы обосновали, что мы нашли проектанта. изысканную финансовые возможности. Вот, поэтому вопрос. Оп, реконструкция, реставрация.